Продолжаем строить наш барбекю комплекс. На улице где-то минус 13-15 градусов, а у нас тут тепло. Сейчас покажу. 11,2 градуса. Закрыли беседку полностью пленкой. Постарались более-менее герметично сделать. Здесь сделали дверку, такую перегородочку сделали из брусочков. Сейчас сушим кирпич, греем. Привезли нам немножко замороженный кирпич для задней стенки рабочий. Внутри работает вон газовая горелка. Это вот даже пленочки бумажная примерзла. Почистим потом и будем уже работать. Горелка работает круглосуточно, поэтому температура здесь не падает. Здесь вот режем кирпичи на станке. Вода, конечно же, не замерзает, поэтому и работать комфортно. И для кладки тоже все идеально.